снаружи! Проклятие! Здравствуй. Это твоих рук дело? Здесь то, что осталось от Дренга. Потерянный Дренг. Вот кто я такой. Я нечист. Я не достоин дышать свежим воздухом. Дренг убивает с честью. А это все разве не невинные люди? Многие да, многие нет. Их кровь перемешалась и пахнет железом моих клинков. Вот это судьба! Славный Рагнар Лодброк всегда держал меня в узде, направлял корабль моей Хук. А без него я сбился с курса! Сам себя боюсь. Ничего хорошего не осталось. Я был Дренгом, но потерял себя. Избавь меня от мук. Тебя терзает сильная боль. И ее не облегчит ни Вергильд, ни возмездие. Да. Ты все понимаешь. И, похоже, можешь мне помочь. Сделай это. Смилуйся надо мной, презренным. Дренг, я сражусь с тобой. Помогу найти путь, как помог Рагнар. Пусть дети Локи заберут меня! Смерть сама будет! Твой бог заждался! Ты сразила меня, вскрыла гноящийся нарыв. Моя смерть — первое доброе дело с тех пор, как погиб господин. Один будет рад всякому. Лишь бы тот умел храбро сражаться и быстро пить.
Проклятие Нидингов снято.
Линора! Наш отец пропал, когда искал клад. Он нырнул глубоко и с тех пор не появлялся. Вот их отец. А вот сокровище, за которое он погиб. Глубоко тут. Может, хоть сокровище нашлось? Да. Вот браслет, который искал ваш отец. Возьмите его. Спасибо. Мы знали, что ты его найдешь. А что с отцом? Почему его нет? Озеро стало ему могилой. Но этот подарок сохранит хоть память о нем. То есть, он утонул? Где остальная ваша родня? Мама заболела и не поправилась. Теперь она в могиле. Больше никого нет. Рильда, постой! У отца есть сестра в Йорвике. Продайте браслет и ступайте к ней. Ваш отец этого хотел бы. Мир жесток, а боги равнодушны.
Папа, почему люди кричат друг на друга, когда перепьют меда? Мед – сладкий яд, что лишает людей доброты и наделяет их храбростью. Но кричать порой полезно. Тебе никогда не хотелось на кого-то закричать? Метать пламя хук и копья слов в тех, кто тебя злит? Может быть. А что такое? Сигурд рассказал мне о Локе, который сердился на богов. Но почему? Он был тщеславен. И когда боги начали хвалить слуг Эгера, Локи не смог сдержать свою злобу. Он жил ради обмана и славы. Его сердце переполнило гордыня и зависть. Локи готов был обратить друзей во врагов, лишь бы не слышать, как хвалят других. Никогда не поступай, как он.
Еще одна тайна ждет разгадки. Что это?
Аномалия номер 7, если не ошибаюсь. Ага, осталось немного. Всего 10. 10. Ладно, я справлюсь. А Анимус дает за это ачивки? Прости, что дает? Проехали. Thank you.
Ярость бури, одноглазый пес! Он забрал нашего сына и под лживым предлогом лишил его свободы! Как и грозил,
Ты забыл его угрозы? Тебе следовало быть осторожней. Неужто никто нам не поможет? Это наш сын! Мы бессильны? А что мы скажем? И кому? Так все узнают о наших детях. Твоя жена узнает. Ты правда этого хочешь? Я должен что-то сделать. Что угодно. Классно у тебя выходит, Лейла. Я инженер. Это элементарные загадки. Но нагрузки на тело и мозг — это нелегко. О, да. Никогда еще не плавала через уравнения по гидродинамике, чтобы решить их. Славно. Верника для Хольмганга, чтобы я испытал себя. Я жду твоего воина, кролик Локи. Скажи, чтобы встретился со мной на площади. Да, я давно уже готов. Ну давай, в бой! Видит.
Сдавайся! Ладно, и что же кролик Локи пообещал тебе? Богатство? Славу? Честь? Кролик молчал. Надеюсь, ты это поймешь. Нельзя же торговать несвежей рыбой. Где там твой муженек? Опять рыбачит? Так он мне говорит. А потом приходит А, экая ты громадина. Как тебя звать? Эйвор, из клана Ворона. Эйвор? Из клана Ворона? Подходи, садись. Любишь ли ты пить? Не меньше, чем дышать. А флютинг любишь? Люблю. Так слушай, больно умных не очень-то ценит народ. Уважают здесь тех, кто без удержу пьет. Коль не пьешь, уходи, здесь не любят чужих. Эль утешит меня после вершей твоих. Вот это ответ. А теперь ставь деньги. За флютинг Эль даром. Когда выиграю, заплачу за твой эль. Идет? Ха! Ты мне нравишься. Готова? Выпьем еще, прежде чем начать. На счастье. На счастье. С твоей рожей ходить всему северу стыд. А с твоей лошадиная жопа глядит. Отлично. То, что надо, чтоб мне лопнуть. Выпей еще. Так, так. А теперь еще. Ты дубина с уродливой данской башкой. Ты-то жизни лишаешь своей красотой. Вот это да. Умнее тебя я никого не встречала. Ты тоже хороша. Давай еще выпьем. Я победу сумею всегда одержать. Похваляться, ключи да глазами не врать. За всю свою жизнь я не слышала такого флютинга. Ты просто чудо. Ты тоже чудо, дружище. Трижды ура в честь Эйвор, чьей остроте ума нет равных во всей Англии. Так он мне говорит, а потом приходит, проиграв все до нитки. Боюсь, придется нам расстаться. Подумаешь, велика потеря. Муж уже должен был вернуться. Я так за него волнуюсь.
Аккуратно здесь. Раздавлен насмерть. Вот так невезение. Вряд ли он страдал. Thank you.
Нельзя же торговать несвежей рыбой. Где там? Это твой муж ходит рыбачить под утесами? Да, все верно. А я торгую его уловом. Хочешь свеженькой рыбки? Я нашла его. И где он? В чьей-то постели? Отрабатывает долг? Мертв. Повздорил с разбойниками, а те скинули на него валун. Нет. О, бедный мой. И я теперь без гроша. Вот, возьми кольцо. Я сняла с него, оно твое по праву. Кольцо его матери. Дурак. Бедный, славный дурак. Спасибо. Хоть это у меня есть. Стоило мне замуж выходить. Осталась вдовой без гроша и товара на продажу. Бедный дурачок. А ведь я его давно предупреждала. Эй! Стой! Больше бежать некуда. Прошу, пощади! Почему ты здесь одна? Со мной вся моя семья. Их скоро заберет увядание, но я не хочу их оставлять. Увядание? Эту хворь сложно заметить, пока не стало поздно. Ей заболела вся деревня. Она затмевает разум. Сначала больные делаются очень злыми, а в конце просто лежат неподвижно и умирают. Уходи, дитя. Твоих родных скоро не станет, ты ничем не поможешь. Но папа, мама... Смерть даст им покой. А ты живи и помни о них. Я... Да, верно. Нельзя вечно цепляться за то, чего не спасти. Я уйду отсюда. Вот, ключ. Вдруг сама захочешь проведать больных. Если я их увижу, то не смогу уйти. Горькое наследие оставляет этот город. Но такова бывает жизнь. Голова. Все плывет. Фея. Нет! Демон! Ну и вонь. Натерпелись же они. Это не спасет, но хотя бы облегчит страдания.
Похоже, ловушка. Тихо, что-то не так. Mm-hmm.
Хочешь станцевать? Приветствую. Это твое жилище? Да, я Готофрид Прекрасной Одежды, дрэнг великого войска язычников. Мне доверял сам Рагнар Лодброк. Я хочу сразиться в чистом и славном бою на закате моих дней. Хочу достойно испустить последний вздох. Ты так следишь за собой? Мое облачение безупречно, всегда чистое. Рагнар когда-то учил меня уважать себя. Чистая совесть, верность клятвам и безупречная преданность куда ценнее, чем натертые до блеска доспехи. Весомые слова. Окажешь мне услугу? Все, о чем я прошу, это чистый и славный бой. Пусть Один увидит наш танец. Начнем. Пусть твои одежды окропит вино воронов. Моя сталь в отличном состоянии. Трусливый крысеныш! Дай мне силу! Безупречный удар, такая точность. Ты не выживешь. Мое оружие затупилось. Нужно использовать только острое, только чистое. Моя кровь так чиста! Спасибо за последнюю песню добротного оружия. Иди же к своей безупречной победе. Прощай, благородный дрэнг. Ich bin hier auch gefällt.
И снова я нашел следы исполинов. Король дозволил мне, и я буду молиться Богу, чтобы этот свет признали святым. Сияющие камни — орудие того, кто говорит со мной. Я ищу единство всех его святых творений. Аита, Юнона, Минерва, теперь я знаю. Он открывает мне имена исполинов? Эти камни — их вехи? Укажи мне путь Божий. Аминь.
Что за неведомые силы тут? Эй, я сама тут не справлюсь! Эй, сюда! Помоги же мне! Помогите!
края для вина. Любишь раскидывать врагов? Может, кинешь кости? Huh.
Без клада. За малую плату сложу я балладу, ведь барды, как я, лишь талантом богат. Эй, ты! Глаза меня не обманули! Ты же сестра волка, верно? Здравствуй, бард. Это лицо и хмурый взгляд. Ты и правда сестра волка? Я наслышан о тебе и твоей щедрости. А ты тот еще льстец, бард. Но откуда ты обо мне знаешь? Тем бард живет, что о великих поет, липнет храбрым богатство и наоборот. Такие дела! Так что скажешь, Эйвор-бродяга? Раскошелишься, чтобы вечно жить в моей чудесной песне? Серебро приходит и уходит, а слава живет вечно. Ты мудра и щедра. Никто на свете тебя не превзойдет. Подожди-ка. Я уже слышу голоса муз. Из земли заморской, что вечно спит в снегах, грозных данов войско появилось всем на страх. Эйвор, дева храбрая, скликает воронов на пир. Вражьей кровью сладкою зальет она весь мир. Прими же несчастье с улыбкой, вой уже слышен, ты сгинешь к утру. Нет ничего страшней и прекрасней, чем встретить волчью сестру. Кеннинги твои слабоватые, но язык все равно подвешен неплохо. Вот судьба барда вроде меня. Других славишь, а в ответ ничего. Такие дела. Прощай и спасибо за щедрость. Из земли заморской, что вечно спит в снегах, грозных данов войско появилось всем на страх. Эйвор, дева храбрая, скликает воронов на пир. Нет ничего страшней и прекрасней, чем встретить волчью сестру! Из земли заморской! Huh?
Что вечно спит в снегах, грозных данов войска появилось всем на страх. Эйвор, дева храбрая, скликает воронов на пир. Вражьей кровью сладкою зальет она весь мир. Прими же несчастье с улыбкой. Для тебя стихи, ты же... Ты хочешь украсть моего Альдвина? А, ну, конечно. Ведь он так ослепительно хорош. Несчастная любовь? Он прекрасный цветок, а я ничтожный червь. Мои слова не разжигают его чувств. Он все так же холоден. Просто слова не те. Гляньте-ка, раз ты такая умная, открой мне двери его сердца. Дай немного времени, мне надо подумать. Альдвин, милый, я здесь. Я сложила для тебя стихи, ты же так их любишь. Послушаешь? Твои ясные очи, два блюда. Только вместо еды на них звезды. Берта, хватит! Ты меня совсем не понимаешь! Бочки Уходи. Свежего эля. Тот, кто здесь живет, любит выпить.
Альдвин! Я вся горю! Сердце! Альдвин, милый! Я здесь! Я сложила для тебя стихи! Ты же так их любишь! Я знаю, что надо сказать. Ну и что же? Он пивовар, так? Восхвали его мастерство. Вот так хитрость. И как я сама не подумала. Даже дурень последний знает, где лучше эль. Упоительно свежий, как весною капель. И бедняк, и король его обожают. Альдвина за него до небес прославляют. Что за слова о моем эле? И что за сладкий ангельский голос? Кто из вас сложил эти стихи, а? И стихи, и голос были ее. Я и не знал, что ты так складно сочиняешь стихи, Берта. Входи, хочу послушать еще. Спасибо. Возьми, я сделала это для Альдвина. Теперь мне это ни к чему. Сюда, на помощь! Помоги мне скорее! Thank you.
Хватит! Идем на корабль! Проклятие!
Битва продолжилась на холмах. Эй, кто это? Вы там все целы? Ладно, край снова свободен. Пора прикончить чуть. Thank you.
Кабан, ты дрался хорошо. Происходит. Тут добыча! Мне тут нужна помощь! Эй, подойди-ка сюда. Помоги мне скорее! Этот храм! Эй, в чем дело? А, вижу добычу! Помогите! Помоги же мне! Эй, я сама тут не справлюсь! Все, нам пора на корабль!
Чёрт!